Простая техника для моего стрёмного кашля. Нам понадобятся такие штуки. Тоже называется кросс-тейпель. Клеится она вот здесь. На мечевидном отростке. Сейчас все высохнет. Также я беру зубочистку и наклею еще ключицу чуть-чуть пониже. И горизонтально прям склею. Это будет нелегко. Потому что это я делаю на камеру. Так вот, да? Да, все супер. Горизонтально, ну, типа не криво. Одна будет вот так. Только что клеила, сейчас буду клеить вот так. Клею я. Где мечевидный отросток? Чуть пониже. Прекрасно. Все. Оставляем, можно на ночь. Можно потом, конечно же, снять, если вы там стесняетесь или вы чувствуете какую-то аллергическую реакцию, она чешется. Тоже снимайте, значит, скорее всего, клейкая основа вам не подходит. А можно и ходить, пока вот не отвалится. Если начинает она какая-то отходить, значит, две снимаем. И переклеим заново. Если у вас кашель или еще что-то такое подобное осталось, симптомы, то обязательно еще раз нужно будет поклеить. Если все хорошо стало, то прекрасно. Поздравляю, вы здоровы.